Музеи и кладовые нашей памяти о прошлом. Каждый экспонат достоин внимания и по-своему интересен. И далее мы постараемся раскрыть смысл жизни экспоната, рассказать о его важности. Работы из дерева всегда получаются особенными, магическими, что ли. И они не каждому художнику по силам. Но у мастера декоративно-прикладного искусства Накира Азиева они получаются непревзойденными. Одна из его работ посвящена ингушским национальным инструментам. Но прежде чем рассказать о панно Илли, нужно познакомиться с биографией художника. Накир Азиев очень талантливый мастер резьбы по дереву, но кроме того он работал и в живописи, и в чеканке. Он родился в 1944 году, учился в Московском университете искусств. Окончить его ему так и не удалось по некоторым причинам, но в стенах вуза он стал проявлять свой творческий талант художника. Талант его проявился в различных направлениях изобразительного искусства. Впервые его творчество было представлено в городе Нальчике на региональной художественной выставке. Там было представлено его панно «Мурдыш», которое было высоко оценено профессиональными мастерами декоративно-прикладного искусства. В 2004 году в нашем музее прошла его персональная выставка из мастерской, она называлась так, где было представлено полностью его произведение. Тогда художник впервые представил широкой общественности свои работы в самых разных жанрах – живописи, чеканки, резьбе по дереву. После этой выставки в основной фонд музея попали два его панно – «Пиршество» и «Илли». Сегодня мы расскажем о панно «Илли». Оно выполнено из липы, рельефной техники. На нем мы видим двух музыкантов, которые играют на национальных инструментах. На первом плане мы видим музыканта, играющего на барабане, а второй музыкант, который он расположил на этом панно, он играет на народном скрипичном инструменте дахчпандр. И нужно сказать, что насколько высоко, технически высоко выполнены эти две фигуры и дальний план, на котором изображена башня, горы. Здесь проявился талант его построения композиции. В изображении панно мы видим удивительную пластику, декоративную выразительность и одухотворенность созданных образов. Музыканты словно погружены в мелодию, которую они исполняют. И нас, зрителей, уносят в далекий и поэтический мир ингушского эпоса. Почти во всех произведениях Накира Азиева доминирует тема национальная. Нужно отметить, что в каждой своей работе художник уделяет пристальное внимание деталям. Мы можем это отметить и в панно «Илли». Он учитывал все самые мельчайшие детали костюмов музыканта. Вот особенно в попаха второго музыканта, который играет на дахчпандр. И насколько он учил все мельчайшие детали музыкальных инструментов. Вот, и башня, она как-то вот выделяется своей фактурностью. В общем, в этом проявилось очень большой талант и мастерство этого художника. Мы посещали его мастерскую, это было в 2004 году. Он много говорил о своем творчестве. Эта работа была создана в 90-х годах. Вот, и у него было очень много работ, причем работ различных тематик. Это и национальная, конечно, тематика, которая была доминирующая. Вот я как запомнила несколько его работ очень интересных. Это маска воина Чингисхана, которая меня очень впечатлила. Это чеканные его изделия, знаки зодиака. Вот. Потом живописные работы, портреты его близких родственников, родных, близких, друзей. К сожалению, в 2014 году после тяжелой продолжительной болезни талантливого художника Накира Азиева не стало. Но он оставил после себя богатое наследие. Его работы украшают сегодня Музей изобразительного искусства Республики.